Что для вас Болград и с чем вино у вас ассоциируется? Не знаю, я его просто люблю и все. Болград ассоциируется с домом, с тем, что это очень приятное, теплое место. Здесь всегда очень красиво, и зимой, и летом. Здесь очень много школьников, детей. Это семейный город в основном. Приехала с Полтавской области. Живу туда уже что больше 10 роки. У меня город уже. Болград – это мой любимый город. Я тут... 75 -го года живу, так что я тут почти выросла. Очень прекрасный город, очень э, дружный народ, приятные ощущения. Идешь по городу, чувствуешься в своем родном крае. Белград – это город, в котором я училась, в котором прошло мое детство, моя юность. Ну, для меня это, наверное, Малая родина. Я сюда приезжаю всегда с большим удовольствием. Я здесь училась, уже вышла замуж, семья у меня была большая. Я очень люблю свой город. Люди здесь очень добрые. И там, где я живу, я всегда этот участок, приусадебный на улице, всегда убираю. И спасибо людям, которые поддерживают порядок. И спасибо вам, молодежь. Любите свой город, где живете и цените. А какие измены вы вообще хотели бы вместе? Хотелось бы больше еще были какие-то для детей разваги, майданчики, площадки какие-то были. Я сейчас скажу, но я прям переживаю, чтобы меньше собак было в городе, честное слово. Потому что возле Гоши там по 10 штук позавчера на ребенка напали, и потому я хочу больше всех, чтобы не было собак по городу. Чтобы было больше городских туалетов чистых. Ну, это для молодежи что-то, потому что молодежи вообще некуда себя деть. Скажу там, как я сказала, зебру возле АТБ, пожалуйста, потому что очень большой поток машин. Детей очень много ходят там, и кафе, и магазины, и действительно невозможно просто перейти дорогу. И ну, парковочных мест, наверное, тут не получится сделать, но как-то просто наладить этот момент, попытаться. И Наши праздники, какие-то болгарские, поддерживаются в городе, и это прекрасно. В целом стоит это поддерживать свои как бы традиции, развивать международные отношения и развивать туризм.